talking about turning the key of love, and I had the opportunity to express my experience. And I would like to know why bad people have success in life. Yeah. Okay. Наш гость из Бразилии спрашивает, мы разговаривали тут о том, чтобы дойти к успеху, но мой вопрос заключается в следующем. Почему к плохим людям приходит успех? Well, to deal with this with the Shastric reference, once in the Srimad Bhagavatam, Parikshit Maharaj asked Sukadeva Goswami, why is it the followers of Shiva, who has nothing, Shiva sits beneath an 800-mile wide banyan tree, only dressed in ashes. His followers have so much mundane wealth. Vishnu, who has the goddess of fortune massaging his feet, his followers are poor Brahmins, they're paupers. Why is that? Если отвечать на ваш вопрос, ссылаясь на Писание, то вспоминается история из Шримад Бхагаватам, где Парикшит Махарадж задал вопрос Шукадеве Госвами. Он спросил, почему так получается, что, хотя сам Господь Шива, как известно, он сидит под деревом баньян, которое имеет размер 800 миль, он одет лишь только в залу, иными словами, он находится в крайней нищете с внешней точки зрения, но его последователи крайне богаты. В то время как последователи Господа Вишну, даже хотя сама богиня богатства и процветания служит стопам Вишну, массирует его стопы, последователи Вишну, как правило, бедны. And he explains that he thinks actually to have mundane success or the possession, things that go with it, that's not a blessing. И Шукадева Госвами отвечал, он объяснил, что когда у человека есть так называемый мирской успех, благословение, богатство, преуспевание, это на самом деле вовсе не благословение. It's a cause of bondage. Это причина плена, Attachment. привязанности. Right? It can be an obstacle to spiritual development. Это может быть препятствием для духовного развития. Another place, famous slogan, Queen Kunti, it says, Janmai Swarja Shruti Sri Vir Edamana Madakuma Naivarjata Vidantumbai Kama Kenshana Gocharam. It talks about four generally conceived mundane assets. В ином месте королева Кунти говорит о 4 видах обычно рассматриваемых мирских достояний. Janma is good birth. Джанма – хорошее рождение. Aishwarja means wealth. Айшвария – богатство. Sri means bodily beauty. Шри – телесная красота. And Shruta, Janmai Swarja Shruta. Shruta means education. И Шруда – образование. So these are desirable from a material point of view. Эти вещи желательны с материальной точки зрения. But they might be, or most likely will be, impediments to spiritual development. Но, говорит она, они могут быть и даже, скорее всего, станут препятствиями на пути духовного развития. You're more easily approached by those who are materially exhausted. Она говорит, обращаясь к Господу, тебя легче достичь тех, кто материально истощен. What is Christ saying is easier for a camel, elephant, figure to pass through the eye of a needle than a rich man to enter heaven. Так у Христа есть эти слова. Легче верблюда или слона пройти через игольное ушко, нежели богатому достичь Царства Небесного. There's a story they tell in India, just an Indian story. Есть одна история, ее рассказывают в Индии. Считайте это просто индийской историей. Kings responsible for everyone's happiness. В целом, короли ответственны за процветание всех подопечных. So if someone's not happy, you get to go to the king, and I mean, it's a short line in a good kingdom.
И поэтому, если ты несчастлив, если в твоей жизни что-то не так, то ты имеешь право пожаловаться на свое несчастье королю. И в хорошем королевстве обычно это довольно короткая цепочка, легко прийти. What's your problem? Some little Indian man said, I am not happy. I don't know why. I tried, but I'm not happy. Итак, один индус пришел к королю и сказал: я несчастлив, я пытаюсь, но у меня не получается, я несчастлив. I know what you should do. И тогда король сказал: я знаю, что вам надо сделать. Said, you find one happy man and just wear his shirt. Найдите счастливого человека и оденьтесь в его рубашку. That's all? Yes. Just find a happy man, put his shirt on, wear his shirt, and then you'll know what happy. Как? И все? Да, и все. Просто найдите счастливого человека. Наденьте его рубашку, носите ее, и вы станете счастливым. The man comes back, and the king says, what happened? He said, I found a happy man, but he didn't have a shirt. Некоторое время спустя тот человек пришел к королю, вернулся и сказал: ну как, ты нашел счастливого человека? Да, я нашел счастливого человека, но у него не было рубашки. Now you know what happiness is. Теперь вы понимаете, каково счастье. That's one level. Это один уровень. In other words, saying, we're distracted by the mundane. Иными словами, нас отвлекает материальное. So it's not a blessing to be inundated in mundane paraphernalia, or what you indicate by so-called success. Это вовсе не благословение, если нас окружает множество материальных атрибутов, богатств или того, что вы называли успехом. So spiritual life, there's a famous verse in Bhagavad Gita where Krishna is telling Arjuna, what's the proper approach to Guru? В Бхагавад-гите есть знаменитый стих, где Кришна объясняет Арджуне, как правильно обращаться к гуру. And it says, Tadvidi Prajapadena, Pranipad means like you see around here so many devotees, spiritual aspirants, they're bowing. There's a lot of bowing going on. В этом стихе сказано «Тадвидхи пранипадена». Пранипад, что это такое? Вы видите, что здесь множество духовных искателей, очень часто они кланяются. На этом фестивале можно увидеть много поклонов. Or people observe about the East, a whole lot of bowing going on. Или иногда люди говорят это о Востоке в целом, что на Востоке очень много поклонов. The Western mentality is like, I don't bow down to anybody. Западное настроение – это скорее идея «я ни перед кем не склоню своей головы». But in India and the East, everybody's bowing down to everybody. Но в Индии, на Востоке, кажется, что все склоняются перед всеми. And Krishna's telling Arjuna, you have to bow down. Итак, Кришна говорит Арджуне, ты должен склониться. And what it means is, it has some literal aspect and metaphorical aspect. И что такое этот поклон? Есть физический аспект этого поступка и есть метафизический. So what it means and why this is the appropriate approach to the higher plane is, I'm taking the highest aspect of myself, which is my head, and bowing it to the least aspect of the plane that I'm seeking admission. В чем суть поклона и почему он уместен при обращении к высшему? Потому что смысл поклона таков, что я беру высшее, что во мне есть, мою голову, и склоняю к низшему в том, перед кем я склоняюсь, к стопам. That means that you think it's something that it has value. Это означает, что вы считаете, что то, перед чем вы склоняетесь, ценно. And that it's not like an object of your consumption. Что это не предмет, который вы можете поглотить. But rather you're offering yourself in service to that plane. Skорее, вы предлагаете себя в услужение тому миру. So, our grand guru would say, and it means the proper approach spiritually is, I'm finished with this world of experience. И наш пра-гуру объясняет, кроме того, этот подход пранипадана означает, что я покончил для себя с этим миром опыта. But you're still in it. What does he mean? Но если вы все еще в этом мире, то что он имеет в виду? It means acquiring a new way of seeing things. Это означает приобрести новый способ взгляда на все вещи. So rather than taking it that
I'm the subject and everything and everyone in this world is an object meant whose value is realized in terms of if they're able to give me some sort of happiness or fulfillment. Это означает изменить мнение о себе, восприятие себя, отказаться от восприятия себя как субъекта, центра, относительно которого я воспринимаю все окружающее как предметы моего наслаждения, контроля, накопления. Rather, I'm offering myself in service to something higher. Напротив, здесь я предлагаю себя в служении тому, что выше. So, we're trying to establish ourselves as the center, living an egocentric life. В этом мире, в своей эгоцентрической жизни мы пытаемся установить себя в качестве центра. A center, an exploiting center, and trying to increase the circumference of our exploitation capability. Это центр эксплуатации, и мы становимся центром эксплуатации и пытаемся расширить окружность доступной для нас сферы эксплуатации. Through acquiring, controlling, and consuming. Приобретая, контролируя, потребляя. When the spiritual progress is the opposite of that. Но духовный прогресс – это противоположность. So, we should not envy them, Поэтому нам не следует им завидовать, but rather be relieved that we're not burdened by the mundane. скорее нам следует чувствовать облегчение от того, что мы не отягощены материально. Once some students from a university in San Francisco were visiting our Guru Maharaj, and he said, "What are you studying?" I said, "Philosophy." Однажды студенты из университета Сан-Франциско приехали в гости в Индию к нашему гуру Махараджу. Он спросил их: скажите, а какой предмет вы изучаете? И они ответили: философию. They said, on a university level. То есть мы в университете изучаем полный курс философии. And Guru Maharaj said, "Oh, diving deep into ignorance." И гуру Махарадж откомментировал это так: о, вы погружаетесь глубоко в невежество. They were shocked. Они были в шоке. Да? They said, not satisfied with the general that you're going deep into ignorance. Он сказал: вас не Off the удовлетворяет, high dive. вас не удовлетворяет обычный уровень доступного невежества. Вы хотите нырнуть глубоко, словно с вышки ныряете. Meaning taking this mortal world is everything and how much of it can I accumulate and engage in my service. Все это касается идеи, что этот материальный мир — это все и вся. И все вокруг я должен задействовать в служении себе. We're thinking that through consumption that we will achieve fulfillment. Мы думаем, что через потребление обретем счастье. And the element within us that gives some resistance to this notion, we're being told by humanistic propaganda to ignore that voice, to ignore the voice of your conscience or your better angels. Внутри нас есть некий элемент, который противится этой склонности, и гуманистическая пропаганда, пропаганда гуманизма говорит нам игнорировать этот голос совести, игнорировать, если угодно, светлых ангелов внутри нас. Modern life is structured to allow you to engage in an exclusively egoistic existence. Современная наука структурирована так, чтобы направить вас на жизнь, сосредоточенную исключительно на эгоизме. And all the slogans of humanism, they're permeating advertising. И слоганы, лозунги гуманизма пронизывают всю рекламу. So like, just do it. Например, просто сделай это. What does that mean? Что это значит? That means that what they're addressing is there's some element in you that speaks to self-restraint. They're saying, don't listen to that, just do it. Don't hesitate, just do it. Они говорят о том, что внутри вас есть некий элемент, который призывает вас к сдержанности, а эта реклама говорит: нет, не обращайте на это внимания, просто делайте, не сдерживайте себя. Why? Почему? L'Oreal answers this most important question. L'Oreal отвечает на этот важнейший из вопросов. Because I'm worth it. Ведь я этого достойна. Right? There was one advertisement in America which I thought was the most naked expression along these lines. Their slogan was, total indulgence,
zero guilt. В Америке одно That's the время slogan of their company. была рекламная кампания, которая, на мой взгляд, является наиболее неприкрытым, открытым примером подобных лозунгов. Их рекламный слоган был таков: позвольте себе все, никакой вины. So, and we're being bombarded with this type of propaganda. И нас бомбардируют подобного рода пропагандой. One of the most famous playwrights in America, he said that previously people looked for guidance from literature or great thinkers, or could be religion or philosophy, or whatever. He said in the modern world people get their ideas about self and life from advertising. Один из знаменитых драматургов 20 века сказал однажды, что если в прошлом люди обращались к пьесам, к произведениям, к романам за источником представлений о себе, о своем долге в этой жизни, но ныне они черпают свои представления о себе из рекламы. И эта реклама пропитана гуманистическими лозунгами. What Alexander Solzhenitsyn called the disastrous deviation of the Enlightenment thinkers. Это то, что Александр Солженицын называл катастрофическим отклонением мыслителей эпохи просвещения. I'm the center of all existence. То есть мысль «я» — центр всего бытия. And everything is meant to as an object of fulfillment. И все предназначено быть объектом моего счастья. Once our Guru Maharaj was in India and he went to collect a donation to build a temple. Однажды Гуру Махарадж был в Индии, и он отправился собирать пожертвования, чтобы построить храм. This one government agency, they had some surplus funds, so they were approaching them. We want to build a temple, an ashram. У одной правительственной организации был как раз избыток средств, свободные средства, поэтому к ним обратились с просьбой, не могли бы они пожертвовать это на строительство храма. But the man who dispenses the funds, the positions had changed. There was a new man there. He said, the last people we will give any money to, or though if there's surplus funds, it's not going to go for a temple or an ashram. Однако чиновник, отвечавший за это, уже сменился, и новый человек, который находился на этом месте, сказал: даже если у нас были бы какие-либо свободные средства, последнее место, куда мы направим свои средства, это на строительство храма. We will use that money for some humanitarian, altruistic work to meet the needs of people. Лучше мы используем свободные средства на гуманистические, альтруистические нужды, помогать людям. So this is a big surprise to our Guru Maharaj, a little shocked. Now he realized, what am I going to say to this guy? Наш Гуру Махарадж был весьма удивлен таким оборотом событий. Он думал, что же мне сказать этому человеку? He's not admitting the value of spiritual culture. Этот человек не признает, что духовная культура обладает ценностью. So he quoted a very famous verse from the scriptures that says, what is the root cause of our problem in material existence? Hridrogam means heart disease. И тогда он процитировал знаменитый стих из Священных Писаний, где говорится, что главная проблема, главная беда наша – это хридрогам, болезнь сердца. What is that heart disease? This I want, this desire, I want to consume. Что это за болезнь? Это болезнь желания, болезнь потребительства. Я хочу. So an odd example came to his mind. И интересный пример пришел к нему на ум. And he said, when I was in the body of an elephant, I consumed jungles of food, and that hankering, that hunger, wasn't satisfied. Он сказал, когда я был в теле слона, я потребил целые джунгли еды, и мой голод не был удален. When I was in the body of a stool-eating pig, I ate a mountain of stool, and my hunger wasn't satisfied. Когда я был в теле свиньи, питающейся испражнениями, я съел гору испражнений, но мой голод так и не был удален. So through consumption, we won't find fulfillment. Поэтому через потребление мы не найдем счастья. But in this spiritual center, in this ashram, we will have a place where people can hear about the innate wealth of the soul. We can address their needs in that way. Но
новом центре, храме, ашраме, что мы планируем открыть. В нем мы будем давать возможность услышать о неотъемлемой внутренней природе души. Мы позволим людям реализовать свои внутренние потребности. Like if someone has become mad and they're wandering the streets, eating out of garbage cans. Say the son of the wealthy man. He's lost his mind, he's wandering the streets, eating out of garbage cans. Представьте, что кто-то сошел с ума, ходит по улицам и питается из мусорных баков. Допустим, сын богатого человека сошел с ума, ходит по улицам, питается из мусорных баков. His real friend is someone who comes and reminds him of his relationship with his father. И его настоящим другом будет тот, кто придет к нему и напомнит ему о его отношениях с его отцом. If he's reawakened to the possibility of that relationship, this puts an end to all this garbage eating and madness movement. Если он пробудится к своей реальной связи со своей семьей, то тогда это пробудит его, спасет его от связи со всем этим мусоропоедальческим настроением. So, Krishna consciousness, the spiritual project, it's a reawakening awareness of that relationship we have with divinity. Поэтому духовный проект заключается в том, чтобы разбудить, восстановить в себе свою связь, свои отношения с высшей божественностью, с Кришной. There's a type of joy that comes from stealing. Своего рода счастье можно почерпнуть от воровства. Right? After the thieves pull off the heist, they sit around, they're laughing, enjoying what they've captured. Провернув удачное дельце, воры могут собраться вместе и смеяться, радоваться тому, как много они сумели украсть. But there's another type of joy that comes from giving. Но есть иного рода радость. Она приходит от отдачи. And so we say, really, I mean, we're split. We have a dichotomy. There's an element within us that wants to enjoy through consumption, but let's say our better angels speak to that deep heart, deep desire in the core of the heart to actually give something, to dedicate, to serve something noble and higher. До какой-то степени мы разорваны, в нас есть дихотомия. С одной стороны, в нас есть желание обретать счастье потребительского, эксплуатационного характера. С другой стороны, наши самые светлые ангелы подсказывают нам, что счастье нас ждет через подлинную самоотдачу, самопожертвование. Как очистить свое сердце так, чтобы когда ты служил, когда ты хочешь кому-то что-то отдавать, ты не ждал, как говорится, не ожидать удовлетворения со стороны. Как найти то, когда ты не ждешь чего-то в себе? How can one purify one's heart to such a degree so not to expect anything when you are serving to someone, like it is told, not to expect honor for ourselves? How to learn that? By practice. Приходит с практикой. The closest thing we see to this is parental love. Ближайшее подобие этого, что мы видим, это родительская любовь. Especially mother and child. Особенно любовь матери к детям. There's a stage early on with the babies where mother's really seen as food source. Есть определенный этап развития ребенка, когда он рассматривает свою маму исключительно как источник еды. And the mother knows that. И мама это понимает. Because someone might say, "Oh, the child really likes you." Кто-то может сказать: "Ой, как ты нравишься своему ребенку?" And she'll say, "No, it's because I'm food." А она отвечает: "Это потому что я еда." But she's tolerating that because of love and affection for the child. Но она терпит это благодаря своей любви и нежности к ребенку. In time, with growth, development, the child's perception will change, hopefully. Думает, со временем, благодаря росту и развитию, восприятие этого ребенка изменится. Мы надеемся на это. And later she will tell that child, like, give them something and say, "Give this to grandma." И позже мама скажет своему ребенку: возьми вот этот предмет и отдай это бабушке.
and they sort of like throw it at the ground and then run back and hide behind the mother's skirt. И они как бы так швыряют это в сторону бабушки, потом снова прячутся за маминой юбкой. They're just doing it because my mother told me to do it. Они делают это только потому, что мама сказала сделать. But in time they keep doing it. We're waiting patiently, tolerantly to the point where they'll understand this can become a meaningful act for them. Но со временем, благодаря терпению со стороны родителей, они будут продолжать это делать, и со временем подобный поступок, отдавать что-то, станет осмысленным актом. Where they can do this with feeling. Когда они будут делать это с чувством. So there's so many things we're told spiritually. We're in the childlike stage. So we're just following the advice of our affectionate guardians. Нам очень многое говорят о духовном, но в целом мы подобны детям, поэтому мы поначалу просто принимаем, просто следуем советам тех, кто старше нас. But in time that thing may be done with feeling. Но со временем мы можем делать то же самое, но с чувством. So just be patient. Поэтому просто будьте терпеливы. Mahaprabhu is saying, be humbler than a blade of grass, more tolerant than a tree, offer respect to others, don't resist. I asked Srila Govinda Mахарадж about this once. I said, because he's always promoting this. I said, Maharaj, when did you realize this? Как знаете, сказано в этом стихе, быть терпеливее дерева, быть смиреннее травинки, выражать почтение окружающим, не ждать уважения к себе. Однажды я спросил Гурудева Шрилу Говинду Махараджа в этом стихе, потому что Шрила Говинда Махарадж снова и снова много раз неоднократно обращался к этому стиху, подчеркивая его важность. And he said, oh Maharaj, out of desperation, nothing else works. И я спросил его, скажите, в какой момент вы поняли важность этого стиха? И он ответил, о, Махарадж, я понял это от отчаяния, потому что ничто другое не помогает. So he's saying, it's not just something you're trying to cultivate, he's saying, out of desperation, I embrace this teaching. То есть это не просто что-то, что вы пытаетесь как-то практиковать, но он сказал, от отчаяния я принял это учение. And he said, what does it mean? Being tolerant, more tolerant than a tree, tolerating what is intolerable. И что означает быть терпеливым, терпеливее дерева? Это означает терпеть даже нестерпимое. Offering respect to someone who doesn't deserve respect. Выражать почтение даже тому, кто не заслуживает почтения. That means some, you could say, hopelessness on our part. Можно сказать, речь идет об определенной безнадежности с нашей стороны. Hopelessness, helplessness. Безнадежности, беспомощности. That leads us to a state of inner surrender. Которая приведет нас к состоянию внутреннего самопредания. To offer ourselves up as instruments to be used by Krishna. Когда мы отдадим себя внутренне, чтобы Кришна использовал нас как инструменты. Скажите, а чем отличается от принципа Христа большее счастье давать, чем получать? What is the difference between this and the Christ principle? That the greater happiness is to give rather than to get. Well, that's what we're discussing. Ну, мы, по сути, об этом же и говорим. Our position improves by through dedication, devotion, by giving. Наше положение становится лучше через преданность, через самоотдачу. So we agree with that. Поэтому мы согласны с этой Harmonious идеей. with that. Мы находимся в гармонии с этой идеей. Sometimes our Guru Maharaj would remind us about Christ, that the principle he's showing is self-forgetfulness. There's self-sacrifice, and then there's higher than that, self-forgetfulness. Иногда Гуру Махарадж, говоря о Христе, говорил, что его учение, его жизнь показывает нам пример самозабвения. Есть самопожертвование, но еще выше, чем это, самозабвение. But self-forgetfulness doesn't mean self-extinction. Но самозабвение не означает исчезновение себя. That's a very high, wonderful principle. Но это очень высокий и чудесный принцип. How to overcome imitation?
temptation? Irritation. Oh, irritation. Как преодолеть раздражительность? When, for example, you are not understood or something that you cannot accept. Например, когда тебя you're не not what? when you're not understood, Oh, or there is that- something you cannot accept. Например, когда тебя не понимают или ты чего-то не можешь принять. Well, that may be the key to the answer. Может быть, в этом-то и ключ к ответу. Back to humility. Возвращаемся к смирению. So, if we're culturing negativity or humility, then we won't mind so much. Если мы культивируем негативность, смирение, то тогда мы будем не против. It's only our ego that's upset. Обеспокоено лишь наше эго. Think about the position of God. Подумайте о положении самого Бога. How God is misunderstood Насколько Бога не понимают or misrepresented. или неправильно представляют Его. Simultaneously, he's supplying the breath of life for an atheist to denounce him. Он в ту же самую секунду обеспечивает дыханием атеиста, в ту самую секунду, когда атеист отрицает существование самого Бога. So, in Bhagavad Gita, Krishna suggests the imagery of the lotus and water. The lotus is situated in water, but it's not waterlogged. It's not affected by the water. В Бхагавад-гите Кришна предлагает пример с лотосом и водой. Лотос находится в воде, но на самом деле он не смачивается водой, он не затронут ею. So, we're in the world. Everything is not meant to please us. Мы находимся в этом мире, и не все в этом мире предназначено для нашей радости. There's that saying, not a blade of grass moves without the will of God. Есть такие слова: «И травинка в этом мире не шелохнется без воли Господа». But that's not our position. Но это не про нас. So, we can't even control ourselves what to speak of other people. Мы даже себя контролировать не можем, что уж говорить о других людях. So, as Krishna, God, He's allowing people to express their free will and as they please. We have to allow that also. How can we have a different position than that? Также, подобно тому, как сам Господь Кришна позволяет людям выражать свою свободу воли, точно так же нам следует дозволять это. Как мы можем выражать иное мнение? And really, through spiritual culture, we'll think, well, if not a blade of grass moves without the will of God, then this irritating behavior of this other person in the background is the friendly hand of Krishna. So maybe he wants me to sending a message to me. Поэтому, более того, благодаря духовной культуре мы можем понять глубже, если и травинка не шелохнется без воли Господа, то тогда чье-то раздражающее меня поведение, быть может, и за этим есть дружеская, дружелюбная рука Бога, рука Кришны, который хочет мне что-то показать, в какую-то сторону меня подтолкнуть. There's always a superficial aspect of what's going on, and then if we examine it more closely and more deeply, we may be able to detect a spiritual aspect or thread in the background. Это означает, что есть поверхностный аспект всего происходящего вокруг. Но если мы погрузимся глубже, мы увидим и более глубокую духовную нить во всем происходящем. Once someone was saying something offensive, irritating to Шрила Govinda Maharaj. Однажды кто-то говорил нечто раздражающее и оскорбительное в адрес Шрилы Говинды Махараджа Through the telephone. По телефону. So I offered him, I said, I can take the next call and stop this. И я предложил ему, я сказал, давайте я приму следующий звонок, и я покончу с этим. And he said to me, no, I'm thinking, why is Krishna allowing me to hear this? Но он сказал, нет, я хочу понять, почему Кришна дозволяет, чтобы я это услышал. So he was analyzing it, meditating on it, that maybe it's something helpful coming to me. Поэтому он анализировал это, он размышлял об этом в таком ключе. Наверное, в этом есть что-то полезное, благоприятное для меня. That shows the absence of false ego. И это показывает отсутствие ложного эго. Back to humility, tolerance,
ahimsa. И снова возвращаемся к терпению, смирению и так далее. Как вести себя в противоположном случае, когда сталкиваешься с внезапной случайной агрессией, особенно если это уличная агрессия, хамство. Если ты отворачиваешься и идешь, то оно тебя догоняет. How can one deal with the opposite manifestation when someone is manifesting aggression towards you? Maybe street aggression when you're trying to ignore it, but it's forcibly coming upon you, like running after you. Sometimes Guru Maharaj would give the example of jujitsu. Иногда Гуру Махарадж приводил пример с джиу-джитсу. You know what their principle is? Знаете, какой принцип в To джиу-джитсу? take the negative and turn it into something positive. Принимать негативное и превращать это в позитивное. Otherwise, just hide. А в ином случае просто прячьтесь, Go into seclusion. Run away. уйдите в уединение. Тут подскажите мне истощение, как по-английски? Exhaust. Exhaustion. How can one get rid of avoid exhaustion while throwing? Women, when they're about to give birth to a baby, it's painful, exhausting. How do they tolerate that? Когда женщине приходит время родить ребенка, когда ей приходится пройти через огромную боль, через истощение, как женщина справляется с этим? With some anticipation of what the result will be. Благодаря тому, что она ожидает, у нее есть некое ожидание, каков будет конечный результат. So we have the cliche, the maxim of something being labor of love. Есть расхожее клише, некоторые вещи называют труд любви. So that's how a devotee is. Поэтому так думают преданные. That this is service to my guru, Krishna, Radha Govinda. Whatever exhaustion may come to me, or whatever burden may come to me, it's a labor of love. So they're tolerating. Это мое служение гуру, служение Кришне, служение Радха Говинде. Поэтому какое бы истощение или трудности не пришли ко мне, я с радостью преодолею это. Это труд любви. Okay. Yeah. Вопрос иногда говорят о том, что необходимо найти какую-то сердцевину или центр, стержень в своей жизни, чтобы обрести какую-то устойчивость, то, вокруг чего все остальное будет сосредоточено. Как это сделать? Interestingly, and there's the English word for. You have in Spanish, another like maybe in Portuguese too, corazón. That, and that means heart. Интересно, что английское слово core, самый центр или сердцевина, связано с испанским словом corazón, сердце. По-русски тоже хорошо выражается. Сердцевина, самый центр. So what we're talking about is heart. Мы We're just говорим, using different words, but really we're talking about the heart. мы можем использовать разные слова, но по сути мы говорим сейчас о сердце. But so should that be something artificial? Должно ли это быть чем-то искусственным? Right? You just select from anything in the environment, that, however whimsical, and that's going to be your core. Когда что? Вы просто выберете что-то из окружающего мира произвольно, сколь бы причудливым это ни было, что вот это и будет моей сердцевиной. Or is the core we speak of something innate that's already there, and we just have to discover or uncover that? Или же этой сердцевиной, самой глубиной нашего сердца должно быть что-то, что уже находится там, что уже присуще нам. Нам нужно только раскрыть это. So often our Guru Maharaj, he says that core, that deep heart's core, is covered by layers of acquired prejudice and acquired tendencies. Иногда наш Гуру Махарадж говорит, что эта глубина нашего сердца, сердцевина, покрыта оболочками приобретенных предрассудков, приобретенных склонностей. And that's what's preventing us from discovering it. И это мешает нам открыть, обнаружить это.
or in the language of the Bhagavatam, they're saying we're the heart seeking that plane is tying itself to so many things in the environment. Или, выражаясь языком Бхагаватам, наше сердце, которое ищет своей цели, оно связано столь многими узами с окружающим миром. So the heart, as it were, is in like a labyrinth of knots that have a stranglehold on it. Поэтому само сердце оказывается окутано лабиринтом узлов, которые крепко удерживают его. So we're told Krishna conception can cut these knots that have a stranglehold on the heart and release the heart's core, its natural flow of love. Мы слышим, что сознание Кришны способно разрубить эти узлы и раскрыть изначальную естественную способность сердца любить. Again, moving away from exploitation towards dedication. Опять же, двигаясь прочь от эксплуатации в сторону преданности. So it's been said that this and what we're speaking of, Krishna consciousness, it's actually your eternal condition. It's there in the core of your heart, but certain things awaken that and uncover it. Поэтому то, о чем мы говорим, сознание Кришны, сказано, что это на самом деле ваше вечное состояние, это вечно присуще вам. Просто есть определенные вещи, которые способствуют пробуждению этого в вас. Beginning with hearing. И это начинается с слушания, как вы делаете сейчас. Awakening the idea, the concept to us that I may have another part to play in the world and the environment than I've conceived thus far. Сослушание о концепции, что оказывается, я могу играть иную роль относительно окружающего мира, нежели то, что мне предлагалось ранее. It's a famous saying, Hridayena Vrinugato Yodharmasta Bodhata, that real religion resides in the heart. Есть знаменитое высказывание, которое переводится так: подлинная религия живет в сердце. So when it comes before it, it recognizes it as its own. Когда перед сердцем предстает что-то, связанное с ним, оно немедленно узнает: да, это мое. Можно трансформировать негативную энергию, которая например, на тебя кто-то скидывает, да, и переделать ее в хорошую и использовать ее в своих целях. Is it possible to transform negative energy? For example, if someone is throwing negative energy at you, is it possible to convert that negative energy into positive one and use it for good? Yeah. Да. But what would that be? Но что это будет? Remember, there's good and then there's absolute good. Помните, есть хорошее, а есть абсолютное благо. Just, the good or bad of this world is compared to, good and bad dream. It's still dreamlike. It's not substantial. Относительное зло и относительное благо этого мира сравнивают с дурным или хорошим сном. Все это так или иначе относительно, все это лишь в рамках этого мира. So spiritual culture means to take whatever you have, whatever situation you're in, and spiritualize it. Духовная культура означает взять все, что есть в вашем распоряжении, чтобы перед вами не оказалось, и использовать это в духовном. Then it's achieved its original purpose. Тогда это достигает своего изначального предназначения. Я еще слышал, что вообще такая мысль была, что по сути добра и зла не существует. I've heard this idea that basically there is no good or evil. Это находится над миром двойственности. That something is beyond this world of duality. From a Vedic perspective, it's described as misconception and proper conception. С ведической точки зрения можно говорить о понятиях
ложная концепция и должная концепция. So we're living at present in the world of misconception. В настоящее время мы живем в мире ложной концепции. Misconceived world with a misconceived identity. Ложно воспринятый мир, в котором мы воспринимаем себя как ложное «я». The solution is to move from misconception to proper conception. Решение в том, чтобы перейти от ложной концепции к должной концепции. Our Guru Maharaj once spoke a lecture called Knowledge Above Mortality. Однажды Гуру Махарадж давал лекцию, которая была заглавлена «Знание, что выше смерти». So he is saying there's a knowledge beyond the good and bad of this world that descends from the upper world, the higher plane, descends into this world for our illumination. Он говорит, что есть знание, что находится выше, за пределами этого мира, добра и зла, рождения и смерти. Это знание не сходит в этот мир для того, чтобы помочь нам достичь того мира. Relative good, absolute good. Итак, есть относительное благо и абсолютное благо. Theistic culture, the told is making a proper adjustment. И в теистической культуре, богонаправленной культуре, мы пытаемся найти правильное положение, Between absolute and relative circumstance. выбирая между абсолютными и относительными обстоятельствами. That means we have to identify where we are at present and then chalk out a program how to move from there towards the absolute position. Это означает, что мы должны понять, каково наше нынешнее положение, нынешние координаты и наметить программу действий, как действовать, чтобы прийти к абсолютной цели.